ничто над памятью не властно. Не сгинут павшие во мгле. Шагает фронтовое братство в одном строю по всей земле. Идут солдаты, как знамена победы, вырванной в боях. И вспоминает мир спасенный о безутешных матерях, о тех бойцах, что у березы, похоронив своих друзей, в атаку шли, глотая слезы под страшный грохот батарей. Кто в голод грыз кору осины и выжил, презирая страх, о тысячах людей, безвинно замученных в концлагерях, о тех, кто, истекая кровью, бросался на фашистский дзот, про женщин, что своей любовью спасали плачущих сирот. В бессмертный полк герои встали, пришли из вечной тишины, чтоб на земле не забывали о диких ужасах войны.